Ну что ж, это второе игровое видео на моем канале. Первое War Robots, а это второе про World of Tanks Blitz. Сейчас посмотрим, кто у меня из друзей есть в сети. Скорее всего, в какой-нибудь тренировочной комнате. Либо корт, либо армия. Ну, здесь... Ладно. Когда его найду, ребят, тогда вам и да, и запись и начну. Ну, для вас это это 1 секунда, а для меня это куча времени. Да, наткнулся тут на YouTube, снимаю. У нас двое, кто из Ютуба. Два чувака. Драгон и я. Я не знаю, как Драгон решится. Ну, короче, это капец сейчас наверняка будет какой-нибудь. Да уж. Хм. Вот это я же не понимаю, ребят. Зачем такое вот сотворили, алё? Не понимаю. Знаете, ну такие... Ой. Да. Сейчас вот к другу добавился. Для меня. И жду, пока они тут выйдут. Они только через 6 минут выйдут из боя. А я пока ж для этого... Ну, для вас, конечно, это будет
пару секунд. Для меня это до хрена времени. Да, это, скорее всего, долго очень будет. Потому что мне какое-то чувство, что они где-то 3 или 4 минуты начали. Потому что уж капец как они долго там возятся. При этом соло нет, спасибо, не надо. Ура, наконец-то они появились. Ура, ей-богу, ура. А меня не хотят добавлять. Чё? А когда все готовы будут, тогда нажмет. Погнали. Точнее, в бой. Да. Пинг маленький, фух. Это я уж думаю. Чё себе, он Демьяна видео. Да, я канал Демьяна смотрю. Да, тут всякие веселые веселье с телефоном. Да, он тут видео снимает. А? Жизнь телефона называется. Который у него весь уже разбитый. Он его и в снег кидает на всяких видео. И голоса каких-то, не пойми, каких зверушек. Так что вот так вот.
кое-кто не позвонит, что я тоже снимаю. Ну да. Новенькая, не новенькая, да. Наконец-то я тут играю сейчас своими кофе. Может, кофе? Седжа. Ай, блин. Мне пихнули в задницу. Нормально. Ну, знаете, все мы тут. Вам стать друзьями. Фейс, блядь. Кто там это фейсом решил быть? Да. Я, конечно, не профессионал, но поиграем. Ну, народ, давайте, жгите вперед! Блин. После Нового года вчерашнего приболел немного.
Блять. Хреново мне. Хотя не хреново, я живой. Чё ждем Владислава, алло? Жми на ссылку. Знаешь, ну, голосование, жми на ссылку. Да чё ты смотришь уже, блядь? Жми на ссылку, сука. Приколы с варшипсом и с Ворлдом. Да чё ты смотришь нас? Жми на ссылку. Корень, ты тупой. Жми на ссылку. Ладно. Что у нас сейчас тут творится? Я ТО. Я танки онлайн. Возьми. А, у нас тут... Я и... Тут главный плюс. Сурдил, скорее всего, он сейчас на канале все. Из 6-й АФК. Ну да, типичный 6-й ИС. Всегда АФК. Чё тут ИСа ждать? Ну, поехали. Если она будет куда-нибудь Волверин на нашу базу. Ок, уже еду. Кто какую музыку слушает? Я хз какую, я любую вообще. Я что-нибудь веселое слушаю. И да, чел, я... Это чё, стрелка? Для Блиц подходит. Слушай, турбина турист. Чё, блядь? А там я, конечно, все понимаю. Но ты ведь коммунист. Да, типичные шутки от Гарвина. Ты что, коммунист? Мелкие вообще охалели, видимо. Куда это полез, я не знаю.
Я, конечно, а чё тут? Сюда решили добавить. Сейчас гляну, загрузилось то видео или нет. Так, что я тут пропустил? Пока тут никакой пиздец не начался. Это хорошо. Это я уже ожидал какой-нибудь танковой войнушки или что-нибудь в этом роде. Бой начинается.
И как о том, что сейчас произошло, да, вот этот вот гений на С5 начал писать, типа, мы все тут раки, ха-ха-ха, я круче вас, у меня С5 есть. Ну и вот мой сокланец решил его проучить. Ну, а этот дебил, блин, его ушатал. Ну, и он попросил КВшку и меня этого добить. Что? Чё-то я тут полный капздец пропустил, видимо. Пока тут вышел. Немного. Укатулка, блин. Шкатулка. Ха-ха. Чё у нас тут? Blair Go, хотя не... Вольверин. Чё-то меня Тимоха зовут? Ну, ладно. Меня зовут Сергей. Тимоха. ПВП тренд. О, першинг. Так, сейчас настрою ключу, чтобы...
Поехал, забор сломал, блин. Ну ты, блин, даешь. И куда ты попустил? Гусеницы повреждены. Шанс разрыва увеличен. Что за хуйня творится? Батл какой-то. Тут друг на друга поперли. Снимаю. Сколько там уже? 41 минута, ё-моё. Загружаться капец как долго будет. Если честно. Ну, ладно. Затем пора кончать, а то загружаться очень долго будет. Ну, ладно, ребят. Я видео заканчиваю сейчас. А что происходило дальше, после съемок, я вам потом в следующем расскажу.